Добрый день, уважаемые жители Старобельска и Старобельского района. Вот уже больше года на территории Луганской области идет война. Война чуждая украинскому народу, война братоубийственная. В службе безопасности Украины проводится программа по возвращению лиц, которые взяли оружие и принимают участие в незаконных бандформированиях. К этой работе подключились органы местного самоуправления, волонтеры, Служителей церкви. Я обращаюсь прежде всего к женам, к матерям, к дочерям, сестрам. Верните своих мужей, верните, пусть они обнимут своих детей, вернутся в семьи. Только вместе мы можем остановить эту войну. Законодательством Украины предусмотрено освобождение от уголовной ответственности лиц, которые добровольно сдали оружие и вернулись домой. Всегда можно исправить и все изменить. Я призываю вас, поговорите со своими близкими, пусть они вернутся в свои семьи. Мира вам, добра и благополучия. Спасибо.